Можно или нет выдрессировать котика? И почему весь интернет забит дрессированными котиками? Профессиональные дрессировщики, начиная с Куклачева, говорят, что нет, нельзя. Конечно, так-то оно очевидно. То самые одаренные дрессировщики снимают ролики для ТикТок, а они занимаются с животными. Но на самом деле нет, котика выдрессировать нельзя. То, что вы видите в роликах, это условный рефлекс. То есть котик делает то, что ему нравится и хочется, и за это получает вознаграждение. Котик – животное одиночное. И что такое совместная деятельность, он просто не понимает. Как и то, что кто-то кем-то может командовать. Мозг у него устроен по-другому.